Всем приветик! Это снова я сегодня с моим блог с, Белой, с Лерочкой. А, уже вечер у нас, у нас очень темно стало, вообще ужас. Лерочку мне тут вот сидит, Она у меня проснулась только что. Вот. как всегда, у меня в такой вот сосочке. Я забыла одну соску из машины взять. Да. Она сегодня как реально была. И да, я сейчас дома, к сожалению, одна. Мама у меня уехала на работу, и мы с Лерочкой одни. Но она у меня не побоится, потому что она со мной будет каждые минуты, часы. Вот, вот моя Лерочка. Сейчас я ее кормить буду. Я уже смесь приготовила до видео. Вот. Сейчас мы снимем нашу сосочку. И будем есть водичку. Она у меня уже смесь. Почему-то не берет, но мы пока едим, пьем водичку. Вот мы ей пьем. Все выпила, смотрите. Я сейчас из этого вам покажу. Вода не подыхается. Ой, запить захотела, как моя лапочка. Вот, а мы какие взрослые встали, наверное. За месяц-то не снимала. Простите, у меня там просто лайн пришел. Вот моя маленькая. Привет. У меня все супер. У меня все да? У меня все супер. меня все щупали У все Вот такие вот девчоночки. Да. Наверное, вам кажется, то, что Лерочка у меня немножко подросла. Это так и есть. И уже 8 месяцев получается.

я снимаю 0,3-0,9 минут. Три минуты уже. Вот. Попалось. Нечего делать просто. Ну, сейчас я, конечно же, уроки буду делать. Потом маме приятное сделаю. Вот. Она у меня придет через три часа. Мне надо это все успеть сделать. По математике я одно задание уже сделала. Мне сегодня вообще такое классное настроение, потому что на сегодня какая, какая по математике была. Сейчас я вот и дам сосочку. Ой, мы такие большие уже. Большие. А сейчас я вам покажу рисунок трехлетней девочки. Девочка пока вас займет. У нее тут висит вот такой вот рисунок трехлетней девочки. Она очень старалась. Я немножко нарисовала волосы. А дальше уже она сама все продолжила. Я, конечно же, ей поставила 5, потому что ей только 3 годика. Вот, она как-то все это нарисовала. Это все честно, она все сама разукрашивала, сама корова нарисовала. Вот. Лерочка у меня смотрела, как она тоже с Бэби Борном, только она с Бэби Аннабель, а у меня Реборн, да. Бэби Аннабель и Бэби Бон, они не отличаются. Я Бэби Аннабель никогда не видела и не слышала. Не слышал, то видел, наверное, только на картинках. И Бэби Бон, я так тоже не отношусь к нему. Вот. Я только знаю о реборнах. Еще раз показываю. И она нарисовала портрет почему-то моей мамы. Это уже не, не она, а я. Вот Такой вот я нарисовала портрет. Мама у меня тут с подводкой. И тут написано, вот, пробую показать. Портрет мамы. Вот. Кубки. Носик. И волосы. Да, моя мама черные волосы. Меня зовут Алина. Ну, мне кажется, на этом было все. Потому что мне сейчас уроки надо делать, иначе скоро мама придет, и ничего не успею, как всегда. Я с вами прощаюсь, но ненадолго. Завтра утром я буду снимать видеоблог. Утром с Лерочкой. И я, конечно же, ее сегодня, может, вечером переодену. Может, будет вечер с с Лерой номер два. Когда я все сделаю, ее буду переодеваться. Переодевать. Вот. Я, наверное, сниму блог, как я убираюсь немножко. Да. Вот. С вами была Эмилия Никитина и Лера Никитина. Оставайтесь такими же счастливыми, позитивными, любите жизнь и знайте, я вас всех люблю. Всем пока. Увидимся во втором блоге. Или когда? Просто напишу. Вечер с Лерой. Три. Ой, два и три. У меня будет три сегодня блога. Вот. Это уже второй блог я снимаю, потому что я утром еще снимала, но я его еще не выкладывала. И сейчас выложу. Пока!